Здравствуйте, поклонники BTS. Возможно ли, что одно единственное сообщение, всего несколько простых предложений, способно изменить эмоциональную динамику между двумя величайшими иконами в истории кей-поп? Кто бы мог подумать, что посреди сверкающей сцены, громогласных аплодисментов и восхищенных огней была одна фраза от Чонгука, которой удалось разрушить стену молчания, окружавшую Тэхёна, также известного как Ви, все это время. Сцена южнокорейской развлечений снова сотрясается, и на этот раз не из-за выхода новой песни, и не из-за блестящего достижения, а из-за чего-то более человечного, более честного и гораздо более трогательного. Эмоции, которые наконец-то раскрываются без масок. Началось все с, казалось бы, обычной трансляции, без громких рекламных акций, без официальных объявлений. Поклонники внезапно были потрясены моментом, который войдет в историю отношений двух участников BTS. Чонгук дрожащим голосом произнес нечто, что поначалу казалось просто спонтанным. Однако несколько секунд спустя тон превратился в признание, которого никто не ожидал, даже сам Тэхён. Мир будто замер, услышав эти слова, словно воздух в комнате задержал дыхание вместе с миллионами фанатов, уставившихся в свои экраны. «Тэхён, я знаю, я не всегда могу сказать это хорошо, но ты всегда был рядом, даже когда я не знал, кто я такой». Эта простая фраза прошла через экран, через расстояние и ударила в сердце Тэхёна, который в то время, казалось, долго молчал. Его обычно спокойное и харизматичное лицо внезапно опустилось. Губы дрогнули, и камера успела запечатлеть его глаза, полные слез. Никто точно не знает полного смысла этих слов, но для тех, кто следит за долгим путем BTS, в частности за отношениями Чонгука и Тэхёна, которые многие фанаты прозвали Тэгуками, это сообщение не просто эмоциональное приветствие, это был взрыв чувств, которые долго подавлялись, написанный в тишине, которая никогда не была нарушена. Этот момент вызвал волну эмоций по всему миру. Тысячи фанатов переписывали сообщения со своими интерпретациями. Некоторые со слезами, некоторые с разлегчением, а некоторые со все более дикими спекуляциями. Что на самом деле происходит за кулисами отношений двух фигур, которых называют духовными братьями в BTS? Почему Чонгук выбрал именно это время, когда мир кей-поп находится в такой чувствительной точке с проблемами распада групп, давлением сольной карьеры и напряженностью между лейблами, чтобы сказать нечто столь личное? Глубина разрыва и попытка эмоционального примирения. Чтобы понять всю глубину этого момента, мы должны вернуться к тому времени, когда они только начинали свой путь. Чонгук, тогда еще подросток, приехал в Сеул с большими мечтами, но полным страха. Тэхён, который на несколько лет старше, стал успокаивающей фигурой, другом и также старшим братом, который учил его значению мужества среди давления дебюта. Многие преддебютные документальные свидетельства показывают, как Чонгук всегда искал Тэхёна за кулисами, как их взгляды говорили молча. Но за этой близостью стояла и дистанция, которая давно образовалась из-за популярности, ответственности и личностного роста, не совпадающих друг с другом. «Раньше я думал, что знаю, что я такой», — сказал Тэхён несколько лет назад. «Но иногда люди меняются, и я тоже изменился. То, как мы понимаем друг друга, тоже изменилось». Эта фраза тогда казалась обычной, но после недавнего вирусного сообщения Чонгука фанаты переосмыслили ее. Теперь можно понять слои тоски и грусти. Является ли сообщение Чонгука попыткой преодолеть это расстояние? Хайп, агентство, в котором состоят BTS, пока не дало официального заявления по поводу этого эмоционального инцидента. Однако внутренние источники сообщили, что взаимодействие не было запланировано. Говорят, Чонгук отправил сообщение спонтанно во время частной прямой трансляции на платформе Weverse, и команда продюсеров даже сомневалась, стоит ли этот момент цензурировать. Но поскольку трансляция шла в прямом эфире, без пауз, слова уже были брошены в публику до того, как кто-либо успел это остановить. Между тем, реакция Тэхёна оказалась в центре внимания. После трансляции он не сразу дал публичный ответ. Однако спустя несколько часов он опубликовал кое-что короткое на своем аккаунте в Instagram. Фото ночного неба с подписью из одного слова «Гамсахи», что значит «спасибо». Всего одно слово, но его смысл нашел гораздо более глубокий отклик, чем тысячи объяснений. Фанаты тут же расценили этот пост как прямой ответ на сообщение Чонгука. Многие писали, что это был самый тихий ответ на самое честное признание. Но, конечно, мир кей-поп никогда не был свободен от интерпретаций и слухов.
Меньше чем за 24 часа онлайн-форумы были заполнены спекуляциями от предполагаемых эмоциональных разрывов между участниками до теории о том, что Чонгук, возможно, переживает трудный период лично и ищет утешения в своих прежних близких отношениях с Тэхёном. Некоторые аналитики корейской поп-культуры даже считают этот момент символом эмоционального перехода BTS после расцвета группы, когда каждый участник теперь идет по своему сольному пути. Профессор Ли Минонг, социолог из Сеульского национального университета, изучающий социальную динамику кей-поп-фандома, утверждает, что подобные моменты отражают эмоциональные разрывы между людьми. Он сказал, BTS — это не только иконы индустрии, они также люди, которые выросли вместе на протяжении более 10 лет. Когда общественность требует совершенства, происходит именно такой неожиданный взрыв честности. Сообщение Чонгука — это маленькая форма эмоциональной свободы. Сила исцеляющих слов и реакция глобального фандома. С другой стороны, реакция фанатов добавила невероятную эмоциональную атмосферу. В Твиттер тысячи армий писали свои личные истории о том, как отношения Тэхёна и Чонгука дают им силы. Фанатка из Бразилии написала: «Я плакала, потому что знаю, каково это, когда кто-то наконец-то говорит то, что должно было быть сказано много лет назад». Из Индонезии многие армии выразили глубокое сочувствие, заявляя, что послание Чонгука – это форма безграничной любви, не романтической, а духовной. Некоторые фанаты, которые следят за путем BTS серии «The Most Beautiful Moment in the Life», называют этот момент замыканием круга. В одной из песен BTS той эпохи «Begin» Чонгук поет о том, что его хёны являются причиной того, что он выжил. Теперь, много лет спустя, он подтверждает это более зрелыми, более осознанными и более искренними словами. Но самое трогательное является тот факт, что это сообщение появилось в то время, когда мир кей-поп находится в сильном напряжении. Многие крупные артисты сталкиваются с личным давлением, расколами группы, все более жесткой критикой общественности. В этом контексте сообщение Чонгука кажется оазисом посреди бури, напоминанием о том, что даже в мире, контролируемом расписанием, стратегиями и ожиданиями, еще есть место для чистых чувств. Изменит ли это их отношения навсегда? Возможно. Источники сообщают, что после инцидента Тэхён и Чонгук встретились наедине в студии Hype, без съемочной группы и камер. Никаких фотографий, никаких видео, только сообщение о том, что они довольно долго разговаривали, и когда он вышел, Тэхён выглядел спокойнее. Один из сотрудников сказал: «Им не нужно ничего объяснять, иногда двум людям, которые понимают друг друга, достаточно одной фразы». С того момента фанаты начали замечать небольшие изменения. Обычно экспрессивный Чонгук становится спокойнее, а загадочный Тэхён выглядит более открытым в некоторых случаях. Многие считают, что это сообщение послужило поворотным моментом, своего рода эмоциональным примирением, которое не только исцелило их двоих, но и восстановило чувство тепла среди участников BTS, которые чувствовали отчуждение из-за сосредоточения на своих сольных проектах. Революция в честности. Интересно, что этот момент также вновь разжег споры о границе между частной жизнью и публичным выражением в индустрии развлечений. Некоторые утверждают, что сообщение Чонгука следовало передать в частном порядке, а не перед миллионами зрителей. Но большинство фанатов на самом деле считают честность формой мужества. В мире, где артистов часто заставляют выглядеть безупречно, смелость показать уязвимость становится революционной. Намеревался ли Чонгук сделать этот момент достоянием общественности? Или он просто хотел говорить честно, не принимая во внимание последствий? Никто не знает наверняка, но одно ясно – мир услышал, и мир изменился после этого. В конце концов, за всеми спекуляциями остается значимое молчание. Сообщение, которое пришло от сердца, было принято сердцем и нашло отклик среди миллионов фанатов, которые почувствовали эту атмосферу честности. Тэхёну не нужно было много говорить. Выражение его глаз сказало достаточно. Чонгуку не нужно было объяснять. Его голоса было более чем достаточно. Сейчас, спустя несколько дней, мир все еще говорит об этом. Видео было просмотрено более 80 миллионов раз на различных платформах. Аналитики СМИ назвали этот момент самым подлинным эмоциональным событием в истории BTS, в то время как армия по всему миру продолжает переживать эту сцену, разбирая каждое слово, каждую паузу, каждый взгляд. Было ли сообщение Чонгука просто о дружбе? Или в нем есть более глубокий слой смысла о потере, сожалении или даже любви в ее чистейшей форме? Однозначного ответа нет. И, возможно, именно это делает его таким мощным. Потому что в мире полном шума,
Простая честность может быть революцией. Тэйхён и Чунгук находятся на эмоциональном перекрестке, который могут по-настоящему понять только они. Но одно можно сказать наверняка. Сообщение изменило все. Не только их отношения, но и то, как мир их видит. Не просто айдолов, а людей, которые любят, теряют и заново изобретают себя в честности, которая почти забыта. И среди отголосов слез и восторженных криков фанатов становится ясно одно: иногда слово «спасибо» может значить больше, чем 1000 песен, потому что в мире, который никогда не перестает требовать, смелость высказаться – это величайшая победа из всех. Эхо молчания и широкое воздействие. Однако за всеми слезами и благоговением, которым был наполнен онлайн-мир, начал возникать большой вопрос. Это просто спонтанный эмоциональный момент между двумя старыми друзьями? Или есть более глубокое скрытое послание, которое Чунгук хочет донести до мира? Возможно ли, что его слова обращены не только к Тэйхёну, но и к себе самому? Своего рода признания ран, которые были скрыты за улыбкой, которую он показывал миллионам фанатам. Социолог корейской поп-культуры, профессор Пак Хё Джин из Йонси университета, считает этот момент взрывом долго сдерживаемой привязанности. В интервью, которое позже цитировалось несколькими южнокорейскими СМИ, он сказал: «В мире кей-поп артистов часто приучают подавлять свою эмоциональную сторону, чтобы поддерживать идеальный имидж. Но тем не менее, когда это давление достигает точки насыщения, они ищут самый честный эмоциональный канал. Сообщение Чунгука Тэйхёну было редкой формой освобождения, непроизвольным публичным катарсисом». Слова профессора точно описали то, что происходило в сердцах фанатов. Многие говорили, что они плакали не только из-за близости Тэйхёна и Чунгука, но и потому, что этот момент казался таким реальным, как будто они наблюдали за двумя людьми, которые, будучи запертыми в мире, требующем совершенства, наконец осмелились показать свои несовершенства. Чунгук со своим дрожащим голосом и Тэйхён со своим молчаливым принятием были двумя сторонами одного зеркала, чувствами, которые больше нельзя было сдерживать. Японская СМИ Nikkan Sports даже вышла с заголовком «Шепот Чунгука, который потряс мир». Артикль подробно анализирует, как каждое слово, произнесенное Чунгуком, содержит эмоциональный символизм, который нельзя недооценивать. Когда человек, которого известно как сильного, вдруг раскрывает свою слабость, публика не только видит это, она чувствует это, написал обозреватель Удора Мото. Между тем, фанатские сообщества на глобальных платформах, таких как Reddit и Twitter, разделились на два лагеря. Тех, кто считал, что этот момент был чистой формой привязанности между братьями по оружию, и тех, кто был убежден, что Чунгук намекал на что-то более личное. Спекуляции быстро росли, тем более, что оба они давно известны своими сложными узами, не только на сцене, но и в личной жизни. Поскольку оба выросли под жестким давлением индустрии, слово «изменение» стало самым частым ключевым словом в любом обсуждении. Сообщение было не просто извинением или выражением любви. Это был символ изменения. Того, что они уже не те дети, которыми были раньше, что они теперь двое взрослых мужчин, которые учатся любить, прощать и двигаться дальше более взрослым способом, написал фанат из Филиппин на форуме Weverse. Интересно, что этот момент также повлиял на внутреннюю динамику BTS, которые на протяжении последних нескольких лет начали фокусироваться на сольной деятельности. В раннем интервью Чунгук признался, что одной из самых трудных вещей после перерыва группы было чувство потери направления. Когда ты растешь с людьми, которые всегда рядом, а потом вдруг все идет само по себе, ты начинаешь спрашивать, кто я без них, сказал он в документальном фильме «Golden». Многие фанаты позже связали это предложение с сообщением, которое он передал Тэйхёну. Некоторые наблюдатели даже считают, что это эмоциональное сообщение является формой тоски Чунгука по некогда незаменимой связи. Он говорил не только Тэйхёну, но и себе, своей более младшей версии, которая раньше так боялась потерять свою вторую семью, участников BTS. И когда он говорит «ты всегда был рядом», это как будто он говорит это и прошлому, которое теперь кажется далеким, но все еще живет в памяти. Но с другой стороны, Тэйхён известен как фигура очень избирательная в ответах на личные вопросы. Но на этот раз, после поста Гамсахи, он написал ответ на платформе Weverse после нескольких дней молчания. «Я все прочитал. Я тоже человек. Поэтому иногда не знаю, как правильно реагировать на чувства.
но зная, что каждое слово исходит из сердца. Короткое предложение тут же вызвало истерию у фанатов. В течение 3 минут пост был отмечен как понравившийся более 2 миллионов раз и разослан тысячи раз. Ответ общественности на этот момент вышел даже за рамки милой музыки. Несколько корейских и японских телеканалов показали отрывки сообщения в основных новостных программах, подчеркнув, как небольшое взаимодействие может взволновать миллионы сердец по всему миру. В то время как западные СМИ, такие как Rolling Stone и Billboard, назвали это самым искренним моментом в истории BTS. Однако не все стороны приветствовали это тепло. Некоторые критики корейской индустрии развлечений предупредили, что такие эмоциональные проявления могут быть обоюдоострым оружием. Они рассудили, что слишком сильная эмоциональная вовлеченность общественности в отношении между участниками может усилить психологическое давление на артиста. Каждое слово, каждый взгляд будут интерпретироваться до крайности. Это лишает артистов безопасного пространства, чтобы быть самими собой, написал культурный обозреватель Ким Суджин The Korean Herald. Тем не менее, фанаты оставались едины в одном голосе. Честность не должна быть тем, что нужно скрывать. Среди индустрии, перегруженной жестко контролируемыми сценариями и образами, искренний момент между Тэхёном и Чунгуком считается глотком свежего воздуха. Доказательство того, что они все еще просто морталы, которые чувствуют любовь, потерю и тоску. Эплигу. Неупомянутое обещание. Интересно, что после инцидента продажи сольных песен обоих стали расти на различных платформах. Сольная песня Чунгука «Standing Next to You» вновь вошла в мировые чарты Spotify, тогда как Slow Dancing Тэхёна пережила 150% всплеск стриминга. Многие фанаты сказали, что они переслушали песни с новым смыслом, как будто каждая лирика теперь ощущается глубже после того, как было раскрыто эмоциональное сообщение. Каждое слово в их песнях теперь ощущается как давний разговор между ними двумя, написал музыкальный критик из The Guardian. Не случайно возможно, что эти две песни всегда имели переплетенные тексты о времени, расстоянии и потере. Пока общественность продолжает искать скрытый смысл, Тэхён и Чунгук, кажется, выбирают молчание. Никаких дополнительных заявлений, никаких последующих интервью. Но в мире развлечений молчание иногда говорит громче слов. Многие фанаты убеждены, что они общались своим собственным способом, через взгляды, музыку и маленькие жесты, которые понятны только им двоим и фанатам, которые следили за их путем с самого начала. Несколько недель спустя Чунгук выступил на небольшом благотворительном концерте в Пусане. В конце своего выступления, прежде чем покинуть сцену, он тихо прошептал в микрофон: «Иногда ты просто должен сказать это, пока не стало слишком поздно». Это было коротко, едва уловимо, но достаточно, чтобы вызвать у публики слезы. И между этими слезами камера одного из зрителей запечатлела Тэхёна среди рядов приглашенных гостей, улыбающегося, медленно хлопающего в ладоши. Было ли это совпадением? Или это признак того, что они в мире? Определенного ответа нет, но очевидно, что мир, казалось, вздохнул с облегчением. После многих лет слухов, спекуляций и напряженного молчания, наконец наступил момент, в котором честность восторжествовала. Эта история – доказательство того, что не все великое рождается из скандалов или надуманных драм. Иногда самое тревожное исходит от подлинной простоты, от двух людей, понимающих друг друга, без необходимости все объяснять. И если мы посмотрим на это с более широкой точки зрения, момент Чунгука и Тэхёна также открыл новый дискурс в корейском мире развлечений, что нынешнее поколение артистов начинает осмеливаться раскрывать свою человеческую сторону без боязни быть осужденными. Они больше не хотят быть идеальными роботами в глазах публики, а людьми, которые могут плакать, сожалеть и думать. Теперь, когда пыль начинает оседать и хэштеги начинают уменьшаться, остаются не только кадры трансляции или отрывки виральных видео. Остаются мировоззрения, когда два гранде-можно мира напомнили, что даже на пике славы человеческое сердце остается хрупким, а честность остается самым универсальным языком. Возможно, в будущем они больше никогда не будут говорить об этом моменте. Возможно, они будут продолжать идти своими путями, создавать новую музыку, строить новую жизнь и смотреть в другое будущее. Но в сердцах миллионов фанатов одно никогда не изменится. День, когда Чунгук произнес это сообщение, и мир замер, чтобы услышать его.